Добрый день, меня зовут Никулин Данил, я ученик 10 А-класса, пишет Равенской общеобразовательной школы номер два. И к нам поступил такой вопрос. В Петровской области большая часть населения русскоязычна. И как выражается этот языковой вопрос в языке вражды? В современных средствах массовой информации мы очень, очень часто можем заметить некорректные высказывания в сторону российских политиков, и сторону русскоязычного населения. Также, соответственно, и на русских каналах мы очень ча часто можем заметить неполит неполиткорректные высказывания э, в сторону украинцев. Поэтому языковой вопрос очень тесно связан с языком вражды, особенно в данный период, который сейчас проходит наша страна. Не исключением стала и Днепропетровская область. Здравствуйте, меня зовут Анастасия. Я учусь в школе номер два в городе Ташкент вопрос по поводу э, как, как влияют языковые различия на отношения между людьми. И я, в принципе, не встречала такого, что на украин, говорящие набили или унижали тех, кто говорит на русском языке. Это не типично, в принципе, для нашего города. А вот на западной части Украины я сталкивался с тем, что когда я разговаривал на русском языке, Люди на меня так бурно реагировали, кидали острый взгляд.